Анти-рок. Рок – это музыка толстых. Рок – это музыка сытых терпил. Как бы чего ни вышло. Хочешь бунтовать? Ты что, дебил? Надо бунтовать, но понарошку. Типа бунтовать, но на деле терпеть. Чё ты, блядь, лезешь в залупу? Хочешь проблем? Хочешь сидеть? Рок – это музыка хипстеров, кто типа против системы, но за нее горой. Рок – это музыка продажных шлюх, шлюх музыкальных. И каждый рок-герой мечтает о бабле и славе. Он якобы бунтарь, но на деле мразь. Попробуй, лиши его денег, тогда сразу вылезет наружу вся грязь. Рок давно обосрался. Русский рок, американский рок. Рок, он давно весь продался, и нехуй тут юлозить и читать между строк. Разжиревший рок-кумиры, якобы за бунт и за свободу горой. Но попробуй лиши его денег, сразу ты увидишь, какой он герой. Рок – это самое опасное говно. Он давно превратился в свой антипод. Рок – это страшное оружие системы. Номер один в законодательстве мод. Мол, бунтуйте, но только понарошку. На концертах беситесь, чтобы выпустить пар. А в реале терпите, как все, не отвечая ударом на удар. Посмотри на всех этих клоунов. Мол, сука, death metal, мол, кровь, суицид. Но это, блядь, все понарошку. Они тебя разводят, а за этим стоит все та же мода, понарошку. А денежки в карманы этих клоунов текут, а ты и взаправду ведешься, всерьез не понимая, что тебе они врут. Рок давно нашел свое место в системе, ему там уютно, какая свобода? Зачем она Року? У него есть деньги, а свобода – это деньги, понятно, уроды. Ходите на концерты, покупайте билеты и слушайте про бунт против системы, понарошку. А в реале оставайтесь рабами, а если бунтуете, то только немножко. А власть – это наш друг, хоть мы ее и критикуем. Но если что, в обиду мы ее не дадим. И кто из вас всерьез пойдет ломать нашу систему, того мы вместе с властью заживо съедим. Рок – это музыка сытых терпил. Рок – это музыка продажных мудил. Рок, он давным-давно весь продался. Рок, он давным-давно обосрался. Рок, он прекрасно прижился в системе. И за систему он станет стеной. Рок, он давно уже в теме. Принял правила игры, в общем, стал попсой. Рок, это все понарошку. Мода на бунт, на тех, кто не как все. Все это рассчитано на тех, кто ведется, типа, мол, рок – альтернатива попсе. Слушай, в общем, рок, но не трогай систему. Немножко критикуй, немножко выпусти пар. И опять свое стойло, опять на работу. Пахать за копейки, потушив свой пожар. Глотнув на концерте этой всей понарошки, отдай свои деньги этой мрази в карман. В общем, слушай рок, укрепляй систему. Забудь про протест, прими этот обман.